Ну, где-то в районе 5 минут 2 услышали, что люди звонят в парадную соседнюю и кричат, что пожар. Это со стоянки, автостоянки. Ну, собственно говоря, вызвали очень быстро пожарные, приехали, и как бы очень много машин заставлено было, и пока это все развернули, ну, слава богу, что как бы положительно все закончилось. Правда, очень сильный был пожар, дым, задымление, как бы все повыбегали на улице. Ну, Собственно говоря, все довольно быстро. Просто во дворе очень много машин, заставлено с обеих сторон. И они не могли долго найти место, где припарковаться и так далее. Осложняет девятый этаж, да. И, естественно, ну, было страшно. Екатерина Сергеевна, жительница дома 35. Пожар произошел по адресу Заблотного, 39, на девятом этаже девятиэтажного здания. Сложность пожара возникла в том, что... Было сильное задымление, и также была бронированная дверь. Пришлось скрывать бензорезом да, и ножницами. Также была квартира под напряжением. Было, было спасено, спасено две женщины. Задействовалось 4 единицы техники, основной и специальной. Також було задіяно 23 спасателя. Причина пожара встановлюється. Помічник начальника чергової зміни з питань забезпечення Лобушняк Віталій.